зеленый дятел. Крупный дятел размером с галку или чуть мельче. В окраске оперения преобладает серовато-зеленый цвет. В полете хорошо заметно яркое желто-зеленое надхвостье. Населяет лиственные и смешанные леса вблизи лугов и других открытых мест обитания, в том числе пойменные леса, разреженный древостой, парки, опушки лесных массивов. Гнездится в дуплах, которые выдалбливает сам, часто на большой высоте, в осине, ольхе, липе и других лиственных деревьях, выбирая участки с отмирающей древесиной. Питается, выкармливает птенцов почти исключительно муравьями, их личинками и куколками.